Варвара Модестовна, как эксперт, скажем, мы все знаем, кто стоит за кооперативом Ярко, какие структуры стоят. И получается так. Вот мне как просто, ну, может быть, имеющими отношение, да? Разве имеют право учредители того же кредитного кооператива, скажем так, перекладывать из одного кармана в другой? Не является ли это при отсутствии определенных, скажем так, требований процедур нарушением? Здравствуйте, уважаемые слушатели, телезрители также, да. Что касается конкретно вот этого кооператива. Насколько я понимаю, вся вот эта деятельность, вся вот эта кухня, она была состряпана еще в те времена, когда кооператив работал по 190-му федеральному закону о кредитной кооперации. Это чисто гражданский кооператив, кредитный потребительский кооператив. Да? По закону допускается, что если они убрали буковку «Г» со своего наименования, то, соответственно, они имеют право работать с юридическими лицами. С чем мы столкнулись на сегодняшний день? Это рискованная деятельность. Так? Дело в том, что кооператив, привлекая вклады у физических лиц, размещал их у юридических лиц. И раз речь идет о крупных суммах, то, соответственно, возможны варианты несоблюдения нормативов. Нормативы эти в кредитно-потребительских кооперативах, ну, мы их называем городскими кооперативами, да, раз речь идет еще и о сельских. Вот у городских кооперативов эти нормативы достаточно жесткие. То, что кооператив состоял членом СРО, теоретически подразумевает, что действительно какая-то часть вкладов, она каким-то образом застрахована, там собираются очень неплохие компенсационные фонды. На сегодняшний день существует порядка 10 СРО кредитных потребительских кооперативов в России, и, соответственно, у них эти фонды имеются. Мне действительно непонятно, почему Ярко в данной ситуации, когда существуют очень большие риски потери вкладов, да, когда существуют даже не риски, а когда уже идут судебные разбирательства, они вышли из своего СРО и перешли на вообще другую категорию кооперативов. Вполне возможно, существует такая практика, когда СРО КПКшек, они на самом деле на практике, ну, если называть вещи своими именами, они кидают своих подопечных, да. И были случаи, я не изучала конкретную ситуацию Ярко, но были случаи в России, когда КПК были просто выкинуты из СРО, как только появляется у них какая-то проблема. Это очень нехорошая практика, и на сегодняшний день она стоит под прямым контролем Центрального банка. Мы все прекрасно понимаем, что Ярко – это чистый городской кооператив, он не сельский. Сельскохозяйственные кредитные кооперативы, они должны регулироваться другим законом о сельскохозяйственной кооперации, это 193-й федеральный закон, и более 80% их членов должны быть сельскохозяйственными товаропроизводителями. То есть это должны быть сельхозпредприятия, это должны быть личные подсобные хозяйства, фермерские хозяйства. Только до 20% членов могут быть не сельхозниками. Поскольку кооператив сидит полностью на вкладах, да, насколько мне известно, они в банках не кредитуются, соответственно, вкладчики в большей степени это все-таки городские жители. Так показывает практика. Кооператив также обратился в Ревизионный союз в 2015 году. Ревизионный союз не имеет права отказывать без на то, скажем так, реальных оснований в принятии члена нового кредитного кооператива сельскохозяйственного. И данный кооператив был принят членом в Ревизионный союз сельскохозяйственных кредитных кооперативов. Но когда встал вопрос, этот вопрос муссировался, кстати, еще и через Национальный банк, это отделение нашего территориального управления ЦБ, да, и встал вопрос по поводу проверки. Как оказалось, Ревизионный союз не может проводить адекватную проверку за те годы деятельности, в которых этот кооператив работал как гражданский. То есть он уже оттуда должен был прийти чистым, проверенным. И, насколько мне известно, они инициировали уже аудиторскую проверку. В части связанной сделки, если кооператив принимает решение о выдаче крупных займов аффилированным лицам, решение должно быть принято общим собранием. Если общего собрания не было, то, соответственно, это решение может быть принято как нелегитимное. Участвовали ли в каком-либо общем собрании? Никогда ни в каком собрании мы не участвовали.
После того, как поднялась шумиха, люди начали роптать, шуметь, и где-то ближе к лету собралась инициативная группа из одного очень активного участника Милорадова. Он, значит, собрал свою инициативную группу, и какую-то работу они якобы ведут, но никаких документов, никаких доказательств, что вот так все происходит, мы не видели и не видим до сих пор. Можно, да, дополнить? Вот в части решений, да, эти решения можно действительно отсудить. Не конкретно в свои вклады, а при принятии решений. Да. И тут нужно понимать, что в крупных кооперативах, где количество членов больше 200, идет уже не общее собрание, а собрание уполномоченных. Уполномоченные – это представители пайщиков. От 10 пайщиков идет один представитель. Соответственно, вот эти уполномоченные пайщики же сами заинтересованы, особенно сегодня, да, они должны быть приняты, запротоколированы, да, и они должны представлять интересы вот перед кооперативом, непосредственно перед руководством кооператива, интересы членов данного кооператива. Просто тут сложилась такая ситуация, когда, скажем так, синдром может быть заложника, да, стокгольмский, скажем так, синдром. Вот вы упомянули товарища Милорадова, который, может, не надо их трогать, может, не надо их бесить. Они же, в принципе, есть же у них совесть и так далее, и так далее. Вот с этим вы столкнулись примерно с той... Да. Группа пайщиков, скажем так, Ярко, она разделена. На данный момент группа пайщиков разделена на два воинствующих стороны. То есть одна сторона полностью зомбирована, можно сказать, агитирована на то, что нужно надеяться на Мархинский железный бетонный завод, в который вбухана огромная сумма, около 600 миллионов, то есть большая половина всех наших вкладов, а вклады потеряны около 1 миллиарда рублей с 1500 пайщиков. И вот эти деньги якобы должны отработаться этим заводом, на которое привезено якобы некоим предпринимателем американского оборудования, на котором должны работать специалисты, специально обученные. Но на данный момент это все стоит, заколочено, заброшено и замерзшее. И где-то неизвестно, мы это слышали, да? И неизвестно, когда это будет работать. То есть, когда я была лично на приеме у Мерикянова, я не знаю, в лице кого он меня принимал, но он сидел в кабинете директоров, и он убедительно меня призывал к тому, что надо ожидать, когда начнет работать этот завод и выпускать эти супер-пупер спанскриты какие-то вот сваи, которые вдруг начнут приносить ужасно богатый доход, и мы все расплатимся с вами. Я у него спросила просто прямо, а у вас есть конкретные лица, которые готовы покупать вашу продукцию? Есть ли у вас договора, какие-то первоначальные вот сделки, то, что вот ваша продукция будет выпускаться и ваша продукция будет реализовываться на данный момент? Не то, что вообще сейчас кризис, в принципе, в строительной сфере само по себе. Кризис вообще по всей стране. И, насколько мне известно, есть и немало других заводов, которые неплохо выпускают эти сваи, и, в принципе, они так сильно никому не нужны. Надежда, смотрите, вы производите впечатление человека начитанного, образованного, грамотного даже, да? А вас не насторожило вот это 38% Ярко? Или принцип вовремя соскочить все-таки... Он соблазнителен. Дело в том, что вклад делала моя пожилая мама, ей уже под 70. И, как я заметила, вообще на общих собраниях, 70-80% это пожилые люди вот советского периода. Бабушки, дедушки под 60, под 70 лет. Они в основном вклады от 700, от 400 тысяч до 1,5 миллиона в основном. Да? Ну, в основном это пожилые люди, молодые семьи, которые кое-как наскребли на первоначальный износ. И, в общем, такое незащищенные слои общества, можно сказать, которые польстились на вот эти 34%. И к тому времени репутация у него, в принципе, была неплохая. Вот насчет репутации, Надежда, вы вот сказали, звезды рекламировали и так далее. Да, по мне, это чушь собачья, поскольку, может прийти, скажем так, представитель того же Ярко,
принести наличные в размере там 50 тысяч, да, на проведение концерта, допустим, какого, как вы говорите, звезды, да, звезда с легкой душой скажет: ой, вступайте в кооператив Ярко, они такие зашибатые, они нам на проведение концерта вот такие вот суммы дают, да. Это чушь собачья, еще раз, да, учитывая, скажем так, методику проведения всех вот этих развлекательных. Так что совет номер 1: не верьте звездам, как вы говорите, да. Совет номер 2: еще раз, должна была насторожить цифра больше 12%. Все-таки вот ваша таблица, да, Варвара Модестовна, Давайте она жестокая же. Я поясню, да. Цифра 34% годовых в прошлом, позапрошлом году, она никого не настораживала. По той простой причине, что это реальная, скажем так, средняя рыночная ставка привлечения вкладов в кооперативной системе была. Да? На тот момент кооперативы выдавали под 60, под 70% годовых. Это речь идет о потребительских кооперативах. Да? Ну, понятно, что этот инвестиционный заем, скорее всего, не был выдан под такую ставку. Да? Это нужно тоже понимать. Ни один здравомыслящий предприниматель, будь он даже с руководителем самого кредитного кооператива, он не будет выдавать самому себе заем под 60% годовых на такую огромную сумму, да, о которой мы даже говорить сегодня не будем. Вот. Что касается регулирования. Центральный банк России на сегодняшний день регулирует весь финансовый рынок. Не только банки, да, которые он сегодня... И даже Ярко? Да, которые он сегодня пачками закрывает. Не только страховые компании, не только пенсионные фонды, лицензию ЭРЕЛь, которого он недавно отобрали, да, тоже, что тоже является очень существенным для нас ударом. Но и кредитные потребительские кооперативы, да, сельскохозяйственные кредитные потребительские кооперативы и микрофинансовые организации. Есть еще третий сектор – микрофинансовые организации. Ну, вот эти деньги до получки, да? Да, деньги до получки, да, отличные, наличные и тому подобное. Да. И ставки он регулирует. Регулирует он их с прошлого года. На декабрь месяц 2014 года, когда был пик финансового кризиса, Центробанк снял ограничения, и с июля этого 2015 года мы все равно выдаем по ставке не выше установленной Центральным банком. И я провела анализ, какие стоят минимальные ставки, какие стоят максимальные ставки по займам в микрофинансовом секторе. Да? И получилось таким образом, что по требованиям банка КПК по отдельным категориям займов могут выдавать на 4 квартал 2015 года по 284,132% да, годовых. То есть это, считайте, 0,8%, 0,7% в день, это туда укладывается. Есть еще микрофинансовые организации, которые имеют право на сегодняшний день выдавать под 106% годовых. Под 906% годовых. Для меня, 906. Как для финансиста, да, это просто нереальная цифра, да, и если бы я не знала нюансов всей вот этой кухни, побежала бы открывать микрофинансовую организацию. Так может, поэтому банки, скажем так, свои аффилированные микрофинансовые организации открыли? Насколько я знаю, Сбербанк открыл уже, да? Да, есть такой соблазн. Это, скажем так, перипетии законодательства. Это максимальные ставки. Внутри, конечно, есть свои определенные нюансы, но необходимо понимать, что существуют такие ставки, и люди под них берут. Займы. Кредиты. Займы. Если посмотреть сельхозкредитные кооперативы и банки, как вот оказалось, да, максимальная ставка, по которой СКПК может выдать в 4 квартале, это 69% годовых, а банки максимальная ставка 56% годовых. На мой взгляд, на сегодняшний день вот эти две категории, они более-менее приближены друг к другу. Да? То есть на сегодняшний день Ярко, являясь сельхозкредитным кооперативом, он не может выдавать займы по ставке более чем 69%. Они разбиты там по отдельным категориям. Есть категории, по которым можно выдавать займы не выше 25% годовых. То есть вот эти ограничения на сегодняшний день... Они приближены к реальным банковским ставкам, Они приближены к банковским. То есть сегодня нести деньги по 34% годовых, это, считайте, лохотрон. Да? Под воздействием, вот у нас первый, третий квартал идет ограничение, 4 квартал идет ограничение, и далее оно так и пойдет. И люди должны четко понимать, что сейчас уже по вкладам таких условий нет.
априори не существует. Необходимо понимать, что любая кредитная организация, банк или небанковская кредитная организация, или те же кооперативы, которые тоже являются, ну, по сути, кредиторами, да, они обязаны планировать свою деятельность, и они обязаны обеспечивать безопасность своего портфеля. А портфель, он безопасен только в том случае, когда он разбит по многим категориям пайщиков, да, когда он, существуют нормативы, например, не более 10% портфеля одному пайщику. Это вот норматив установлен Центральным банком, во все законы он уже вписанный. Так, его нужно обязательно соблюдать. А еще лучше, когда займы выдаются не только сельскому населению, не только городскому населению, когда там есть тоже определенные предприятия, от этого тоже абсолютно невозможно. Есть предпринимательская категория. Да, добросовестные. Да. Чем большим людям ты выдаешь займы, тем более безопасен твой портфель, как для финансиста, для финансовой организации. Что касается сегодняшней ситуации обманутых вкладчиков, нужно понимать, что кооперативная система, вне зависимости все-таки, ну, высокие ставки, да, так или иначе. Если сегодня банк принимает вклады максимум 10% годовых, да, то кооперативы все-таки, даже нормальные работающие, планирующие кооперативы, они доводят свои ставки до 18, до 20% годовых. Это сегодняшняя существующая ситуация. Тем не менее, кооператив, да, действительно, когда он управляемый, не такой огромный, да, а когда он управляемый маленький, там можно прослеживать свои вклады. С ним удобно работать. Он не будет 26 числа утром писать тебе штрафы, как банк. Угу. Да? Он может пойти, ты с ним спокойно сможешь делать реструктуризацию, он не будет стучать в быки, портить свою кредитную историю. Ну, это реальная ситуация, которую мы сегодня имеем. Это плюсы. Да? Это плюсы. Угу. А реальным минусом является на сегодняшний день это незастрахованность вкладов. То есть человек, который несет свои деньги в качестве вкладов, он хочет накопить. Да? Нужно понимать, что на сегодняшний день под большие ставки не стоит накапливать. И народная мудрость: не складывайте яйца в одну корзину. Раскидать. Это только часть, скажем так, тех советов гражданам, которые хотят. Вот почему, еще последний вопрос, которые хотят быстрых денег. Да почему все-таки больше вот этих лохотронского плана кооперативов и так далее в сельской местности работает? С ними легче? Ну, я бы не сказала, что вот эти все финансовые организации на грани риска, да, они создаются в Якутске. А потом они уходят в район, потому что финансовая грамотность сельского населения ниже, чем финансовая грамотность городского населения. Вот даже пример. Да, мама живет в деревне, ей порядка 70 лет, ей сказали, вот один раз они внесли, все правильно, все нормально. Марина Попова рекламирует, да, любимый наш этот... Рекламировала. Да. И, соответственно, люди верят. Они там более доверчивые. Так? И открывается представительство в районах, да, и кажется, что вот какая-то зримая, ну, доступность, да, как будто бы вот наш здесь есть кооператив, а голова-то находится в Якутске, и решения принимаются там. И вот этот момент тоже нужно учитывать. Мы вот в 2013-2014 году, очень четко отслеживая рынок, видели, что на сельские территории ринулись прямо КПК и вот городские кооперативы. И они ходили прямо по домам, уговаривали людей делать вклады. Они рассказывали, насколько это все надежно, насколько это все правильно. Если анализировать свою деятельность и управлять своей деятельностью, то действительно это вполне возможно. И, наверное,